Смотри, она преодолевает препятствия. Спортивное ориентирование в лесу. Эй! Эй! Юля, Что? иди сюда, смотри! Что ж там такое? Я иду. Юлечка, иди тоже. Ай! А что это у нас такое? Какая-то капуста. А, это не капуста. Это у нас просто мох такой. Ну, на капусту похоже. Да, хорошо. Вперед. Хочу зайти Идем? капусты хочу поесть. Потом. Там.